Повседневная суета остается за стенами театра. Здесь играет музыка, настраивая зрителей на поэтический лад. Чтобы высокое слово звучало со сцены, музыкально-драматическом придумали еще один формат для зрителей. В этом театре к обычным спектаклям на большой и малой сцене и постановкам Open Air на хортице теперь добавится поэтический театр. Когда-то о нем мечтала одна из самых известных актрис театра «Ямни-Магара» народная артистка Украины Татьяна Мирошниченко. Она ушла из жизни три года назад. Много сил и вдохновения Татьяна Мирошниченко отдавала молодым артистам. Готовила их к конкурсам чтецов. Это на самом деле идея замечательной актрисы Татьяны Кузьминишны Мирошниченко, народной артистки Украины. Она всю свою жизнь мечтала, чтобы в театре, помимо всех замечательных спектаклей на большой сцене, были все-таки поэтические спектакли в малом формате на малой сцене. В этом году открыто Малая сцена оборудованная, удобная, с новым светом, с новым звуком. Уже идут спектакли на этой сцене. И вот, благодаря актрисе Татьяне Ерентюк, все-таки мы решили эту мечту Татьяны Кузьминишны воплотить в жизнь. Поэтому э, я считаю, что в театре возникает внутри театра еще один театр поэтического слова. Открыл поэтический театр Моноспектакль Марина Татьяна Ерентюк по произведениям Марины Цветаевой. О, как мне кажется, могли бы рукою полную персоней, И кудри дев ласкать, И гривы своих коней в одной невероятной скачке вы прожили свой краткий век, И ваши кудри, ваши бачки засыпал снег. Известные факты биографии гениальной поэтессы, знакомые, ставшие уже пестоматийными поэтические струки, но в прочтении Татьяна Ерентюк снова звучат как откровение, а зрители, слушая затаив дыхание, у многих на глазах слезы. К вам всем, что мне ни в чем не знавшие меры, чужие и свои, я обращаюсь с требованием веры и просьбой о любви. Сама актриса выступила здесь и автором сценария, и режиссером спектакля. Он был готов несколько лет назад и даже игрался со сцены. Но сейчас, рассказывает Татьяна, с новой сценографией от режиссера Виктора Попова и художника Надежды Дворянкиной получил совершенно новую жизнь. Он создавался давно, создавался в большой любви к Марине. Он создавался э, так странно, что. Подспудно. Я даже не могла определить, где начало, где конец. Просто сначала была, сначала была любовь. Вот все началось с любви к поэту. Все ее стихи э, исповедальные, автобиографичны. То есть ее жизнь можно рассказать стихами. Появилась зеркальная, отражаемая. Вы знаете, миркости, да, да, вот это, это, такой мир, да, это, это просто э, находка. Надежды, нашей Надежды Иваны Дворянкиной, главного художника театра. Она вместе с Виктором Васильевичем на малой сцене прослушали вот литературную основу материала. И у нее родилась такая вот, э, история с зеркалами, со стеклом, вот что-то такое. И потом она меня пригласила в компьютере, мне показала это оформление. И я поняла, что вот это что-то какая-то... Тайна в этом присутствует, какая-то мистика, тайна. Вот все, что как-то, э, все, чего, э, чего не хватало в спектакле в моем литературном, оно восполнилось вот этим оформлением. Какой-то и реальный мир, мир воспоминаний. То есть мне это помогает по актерски. Я думаю, что и зрителям интересно смотреть вот э, это пространство, раздвинутое какое-то. Это авторские проекты. Здесь минимум режиссуры. Здесь все-таки это участие самого человека, который... То, что он выносит на суд зрителей, это прожито им и не один год. То есть это, грубо говоря, то, что э, актер как художник несет в себе. Уж сколько их упало в эту бездну, разверстую вдали. Настанет день, когда я исчезну с поверхности Земли. Как выбирались стихи? Они к биографии подбирались или наоборот? Знаете, они подбирались скорее по принципу, где максимально выявлена суть ее. Этот стержень, это этот слон временной, чтобы было понятно, как человек в какой борьбе она пребывает. Вот за всех против всех. И потом нужно было найти. Вот одну э, линию, потому что говорить э, обо всем, как бы распыляться, это э, трехчастная тогда э, форма произведения, нужно было э, лаконично. Я мне знаете, помог. Эм... Чаплин, он говорил, когда замысел готов, нужно очень хорошо потрясти дерево, чтобы остались только самые крепкие плоды. И вот я ее так потрясла раз, второй, третий, и остались, как мне кажется, вот как раз те плоды, которые максимально передают емко и точно, что происходило с ней, с миром. Некоторые стихи я даже не дочитываю до конца, а фрагмент стиха беру, чтобы не, не распыляться, вот, потому что все остальное должно просто уйти в подтекст. Художественный руководитель и режиссер проекта Виктор Попов уверен, встречи с высоким поэтическим словом нужны запорожским зрителям, в особенности молодым. Все-таки мы потеряли эту культуру, надо это признать, и миссия театра, собственно, ее удерживать, да, вот хотя бы через одного человека и знакомить других, которые точно никогда не возьмут книжку, не откроют, потому что поколение интернета книжками не пользуется, поэтому живое слово – это, конечно, очень важно. Тем более русскую литературу в разряде в, в разряде теперь мы видите эту нашу культуру, вот нашего поколения. Другое поколение учат как зарубежно. Это, конечно, нонсенс. Потому что я надеюсь, что вот сегодня вы услышите, те зрители, которые будут приходить на эти спектакли, они поймут, что историю нужно учить. Не потому, как написано в книжках, потому что каждый год книжки переиздаются, учебники, и все по-разному. А вот учить историю через живую душу человека поэта. На кортике своем Марина ты начертал, встав за отчизну. Была я первой и единой в твоей великолепной жизни. Я помню ночь и лик пресветлый в аду солдатского вагона. Я волосы гоню по ветру, я в ларчике храню погоны. Мне бы очень хотелось, чтобы эта площадка стала как открытая площадка. Что может быть актеры из других театров могли бы точно так же подготовить самостоятельно э, собственный проект, прийти сюда, пока же в поэтическом театре справляются собственными силами, Татьяна Ерентюк уже готовит новый моноспектакль Третий после Марины. И я полюбила вас. она Ахматова. Теперь со сцены прозвучит поэзия Леси Украинки. Тем самым осуществится еще одна мечта Татьяны Мирошниченко. Зрители увидят новую постановку в феврале, но в планах поэтического театра не только показ спектаклей на малой сцене, но и встреча в театральной гостиной с поэтами, музыкантами и художниками.